Дорогие друзья, мы рады приветствовать вас на нашем канале «Полезные видео». И сегодня мы расскажем вам о самых эффективных способах, которые помогут вам избавиться от кашля за один день. Первый способ. Нам понадобится 250 мл молока, 1 столовая ложка меда, 1 сырой желток куриного яйца, 1 столовая ложка сливочного масла и 1 столовая ложка соды. Первым делом смешиваем до однородной массы мед, желток, сливочное масло и соду. Далее разогреваем молоко на плите, но не доводим его до кипения. Добавляем нашу смесь в молоко и тщательно перемешиваем. Внимание! Многие советуют вливать соду в молоко отдельно, предварительно погасив ее кипятком. Для этого заливаем чайную ложку соды небольшим количеством крутого кипятка и перемешиваем до полного растворения. Если горло болит у ребенка, то можно в данную смесь добавить ложку какао, тогда ваш малыш выпьет этот целебный напиток с большим удовольствием. Пить это средство рекомендуется на ночь перед сном. Второй способ отличается от первого одним ингредиентом. Вместо соды мы добавляем 1-2 капли 5% йода. Для начала смешиваем до однородной массы 1 чайную ложку меда, 1 куриный желток и 1 чайную ложку сливочного масла. Далее разогреваем молоко на плите, но не доводим его до кипения. Добавляем нашу смесь в молоко и тщательно перемешиваем, затем добавляем 1-2 капли йода и также хорошо перемешиваем. По признанию многих, этот оздоравливающий напиток можно пить 3 раза в день, но желательно этот день провести дома. После питья нужно надеть теплую одежду или лечь под теплое одеяло. Цель – хорошенько пропотеть, ведь потом из нашего тела выходит болезнь. Будьте здоровы! Третий способ. Нам понадобится 1 большая луковица и 1 стакан молока, примерно 250 мл. Очищаем луковицу, опускаем в молоко и варим до размягчения луковицы. Затем достаем луковицу и при помощи блендера или обычной толкушки делаем из луковицы пюре. Далее полученную массу добавляем обратно в молоко и хорошенько перемешиваем. Принимать такое средство нужно по 2 столовые ложки каждые 3-4 часа. Четвертый способ. Эффективный настой для полоскания горла. Нам потребуется лимон и свекла. Средних размеров свеклу натираем на мелкой терке. При помощи марли отжимаем из полученной массы сок, который нужно немного подогреть на плите. В подогретый сок вливаем 2-3 столовые ложки лимонного сока. Все хорошо перемешиваем и полученным раствором тщательно полощем горло каждые 2 часа. Полоскать горло нужно минимум 5 минут. Пятый метод очень хорошо подходит для тех, у кого сухой кашель. Для этого оздоровительного средства нам потребуется 1 чайная ложка меда, 1 чайная ложка куркумы и стакан молока 250 мл. Перемешиваем куркуму и мед в однородную массу. Подогреваем на плите молоко и добавляем в нашу смесь из меда и куркумы. Существует распространенное мнение, что мед теряет свои полезные свойства при нагреве свыше 40 градусов Цельсия. Поэтому дайте молоку немного остыть, прежде чем засыпать в него смесь из меда и куркумы. Все перемешиваем. Этот напиток мы пьем перед сном. Уважаемые подписчики, перед тем как поделиться с вами чудесным народным ингаляционным средством, мы просим вас поставить лайк и подписаться на наш канал, чтобы всегда быть в курсе новых полезных видео. Кстати, в нашем следующем видео мы расскажем вам о том, как навсегда избавить детей от привычки грызть ногти. Ссылку на это видео вы можете найти в описании к данному видео. Этот рецепт для ингаляции поможет вам избавиться от сильного кашля и от бронхита. Нам потребуется 6 зубчиков чеснока, 1 чайная ложка соды, 1 стакан воды. Чеснок измельчаем в чеснокодавке или перетираем на мелкой терке. В небольшую кастрюлю наливаем стакан воды, доводим до кипения и опускаем в воду чеснок. Перемешиваем, накрываем крышкой и топим на малом огне в течение 5 минут. Затем убираем кастрюлю с огня, снимаем крышку и всыпаем в кастрюлю 1 чайную ложку соды, а затем хорошо перемешиваем. Сода гасится в горячем чесночно-водном растворе и смесь для ингаляции готова. Внимание! Смесь горячая и дышать нужно аккуратно, чтобы не обжечь дыхательные пути.
Можно сначала вдыхать через нос, а выдыхать ртом, а затем наоборот, вдыхать ртом и выдыхать носом. Для проведения ингаляции можно накрыть голову и кастрюлю полотенцем. Мы надеемся, что данные советы помогут вам избавиться от кашля как можно скорее. Поставьте, пожалуйста, лайк, если это видео для вас было полезным. Ну а мы прощаемся с вами и желаем вам здоровья. До новых встреч!